Эдуардом Асадом. Привет. Темновато, правда, чтобы свет включить. Ну, здесь говорили о двух сыновьях. Сегодня день рождения у моего младшего Никиты. Ему исполнилось 21 год. Я поздравляю тебя, сыночек. С днем рождения. И ты говорил, что ты никогда не влюбишься. А сейчас ты дружишь с девочкой. Береги эту дружбу. И пусть она выльется в большую светлую любовь. Послушайте, пожалуйста, стихотворение Эдуарда Асадова. И ты, сыночек, называется «Древнее свидание». В далекую эру родной земли, когда наши древние прародители ходили в нарядах пещерных жителей, то дальше инстинктов они не шли. А мир красотой полыхал такою, что было немыслимо совместить дикое варварство с красотою. Кто-то должен был победить. И вот, когда буйствовала весна, и в небо взвивалась заря крылатая, к берегу тихо пришла она, статная, смуглая и косматая. И так клокотала земля вокруг, в щебете, в радостной невесомости, что дева склонилась к воде и вдруг смутилась собственной обнаженности. Шкуру медвежью с плеча сняла, краила, мучилась, примеряла. Тут припустила, там забрала, надела, взглянула и замерла. Ну, словно бы сразу другою стала. Волосы взбила густой волной, на шею повесила, как игрушку, большую радужную ракушку и чисто умылась в воде речной. И тут волосат и могуч, как лев, Никита такой же, как ты, парень шагнул из глуши зеленой, увидел подругу и, онемев, даже зажмурился, потрясенный. Она же, взглянув на него не смело, не рявкнула весело в тишине и даже не треснула по спине, а нежно, потупившись, покраснела. Что-то неясное совершалось. Он мозг неподатливый напрягал, затылок поскребывал и не знал, что это женственность зарождалась. Но вот в ослепительном озарении он быстро вскарабкался на курган, сорвал золотой, как рассвет, тюльпан и положил на ее колени. И что-то, теряя привычно злое, не бросился к ней без тепла сердец, как сделали дед его и отец, и мягко погладил ее рукою. Затем что-то ласковое ворча, впервые не дик и совсем не груб, коснулся губами ее плеча и в изумлении раскрытых губ. Она пораженно заволновалась, заплакала, радостно засмеялась, прижалась к нему и не знала, смеясь, что это на свете любовь родилась. С днем рождения!